Всем привет, друзья! Проходите в гости, покажем таунхаус, как выглядит с ремонтом. За мной! Здесь, значит, расположена прихожая. Сюда можно установить шкаф-купе. Здесь дальше видите лестница. Лестница — это интерьерное решение, зависит от дизайнера, очень имеет большое значение в доме. Здесь у нас расположена кухня. 12 квадратов. В принципе, все умещается. Все клево, все круто. Смотрим. Всех интересует, куда мы одеваем газовый котел. Газовый котел вот располагается, прячется вот здесь. Здесь, значит, находится и газовый счетчик, распределение. Внизу у нас здесь, пожалуйста, покажи. Система отопления, разветвляется теплый пол, вода. Также уходит на второй этаж. Пойдемте за мной, покажу вам гостиную. Гостиная вот такая здесь. Можно проводить очень много праздников. Значит, танцевать, плясать, пожалуйста. Также здесь предусмотрен выход во двор или на террасу. Газон, шашлыки, теплица. Все здесь вмещается. За мной, Денис! А теперь пройдемте на второй этаж. Кстати, перед вторым этажом мы еще зайти же должны в санузел, который располагается на первом этаже. Просторная комната, где вмещается практически все, что нужно. Оператор, помаши рукой. Душевая либо ванная, выбираете сами. Пойдемте дальше. Лестница, это вообще клево. Оп. Сразу, значит, попадаем на втором этаже в санузел, где тоже очень много места. Можно расположить также либо ванну, либо душевую, кому как нравится. А здесь уже расположены, значит, две спальни, детские так называемые. Каждый сделает себе так, как нравится. Аккуратно все тут выдержано, сдержано, клево. Здесь, значит, спальня для взрослых уже. С видом. А здесь уже получается гардероб. Ну и выход на чердак. Такие вот дела. Покупайте таунхаус. Таунхаус лучше, чем квартира. Стоит так же, а получаете намного больше. Звоните, офис Ленина 50.